Всем привет и добро пожаловать на мою кухню. Спасибо, что заглянули ко мне и сегодня в гости. Дорогие мои друзья, мы на моей кухне готовим всегда полезно, быстро, дешево, красиво и вкусно. А самое главное, повторюсь, полезно. Моя еда, все, что я готовлю, может кушаться, естся, как угодно назовите это, и на стадии снижения веса, и при похудении, и на стадии удержания веса, и даже при диабете второго типа. Дорогие мои, ну кто из нас, скажите, не любит какие-либо булочки, выпечку и все тому подобное? И сегодня я для вас хочу приготовить bagels. Это, я не знаю, как это по-русски называется, извините, я 33 года тому назад уехала из Советского Союза, и тогда этого продукта даже не было, этой булочки. Это по-русски бублик с дыркой, так или с дырочкой, красиво скажу. Вот, и этот bagels в Европе очень-очень популярен, он везде продается абсолютно во всех кафетериях, в кафе, сервируется на завтрак, на ланч, как угодно, с разными начинками, скажем так, из ветчиной, и с лососем, и с копченым лососем, с овощами и так далее. Удобно, вкусно, красиво. И я сегодня вместе с вами хочу сделать этот рецепт. Но этот рецепт будет, как всегда, диетический. Он будет не из белой муки высшего качества, а из цельнозерновой муки рисовой, то есть это протеиновая мука, и там ее будет буквально 100 грамм каких-то, то есть никакого вреда этот bagels вам и вашему здоровью не принесет. Ну что, давайте готовить вместе. Для приготовления наших bagels нам сегодня понадобится миска для вымешивания теста, противень для выпекания, одна силиконовая лопатка, кисточка, венчик, ну и я взяла также вилочку, чтобы вымешивать, маленькое полотенце, а из продуктов питания немножко соли по вкусу, перец, растительное масло для того, чтобы мы спрыснули нашу противень, 2 яйца, одно у нас пойдет в тесто, а второе пойдет для того, чтобы мы смазали наши bagels, 200 грамм творога, у меня он, как обычно здесь в Дании это называется кварк, 2 столовые ложки семечек кунжутных, 100 грамм цельнозерновой рисовой муки. Я сюда же добавила 1 чайную ложечку порошка для печенья, то есть разрыхлитель. 150 грамм у нас тертого сыра и 1 пучок укропа. Специи можно добавить также по вкусу. Ну что, давайте приступать к вымешиванию теста. Теперь у нас будет все очень быстро. Мы смешаем с вами все ингредиенты и будем раскатывать тесто. Сначала я добавляю тертый сыр, к нему же отправляем творожок, 1 яйцо, второе нам понадобится для того, чтобы мы покрыли наши бублики, наши bagels. И теперь я добавляю наш укропчик. И в завершении идет мука и буквально немножечко семени кунжута, потому что остальное мы оставим также на покрытие, чтобы наши bagels были красивыми. Теперь я беру вилку, и мне так удобнее, и вымешиваю тесто. Можно немножко посолить. Опять же, это по вкусу. Можете добавить какие-либо другие специи, которые вы любите. Чеснок, например. Все по вкусу. Наши bagels я делаю к ланчу, поэтому они должны быть сладкие, они должны быть вот именно со специями. Все это хорошенечко вымешиваем. Вот таким получилось тесто, оно, видите, такое густоватое. И теперь давайте его оставим еще на минут 10, для того, чтобы наша цельнозерновая рисовая мука. Теперь это тесто мы оставляем минут на 10, для того, чтобы рисовая мука вошла во взаимодействие со всеми другими ингредиентами. Тесто станет еще более крутым.
тесто постояло 10 минут, и видите, как я и обещала, оно стало более эластичным. Теперь мы с вами должны вспрыснуть наш противень растительным маслом. Я смочу руки в водичке, и мы будем делать с вами такие шарики. Видите? Раз, и выкладываем их на наш противень. Пахнет у нас очень хорошо за счет всех специй, которые я положила. Я очень люблю укроп, кстати. Сначала шарики, а потом мы с вами сделаем в них дырочки и сформируем наши бублики. Или же по-научному bagels. 4. Из всего объема теста у меня получилось вот таких вот 9 шариков. Теперь мы их разровняем, дадим им такую форму будущим бубликам. Да? Теперь я беру маленькую ложечку и делаю дырочку в нашем бублике. Нашем bagels. Вот такие красавцы у нас наши bagels. Теперь мы взбиваем яичко и покроем всю эту красоту взбитым яйцом. Тут больше даже желтка, мне кажется, потому что когда я отделяла их, то белок, по-моему, тоже убежал в тесто. Но желток даст еще более красивый цвет нашему bagels. Теперь кисточкой мы покрываем верхнюю часть наших bagelsов. Все как обычно. И потом мы это все с вами притрусим кунжутным семенем. Видите, я их сделала небольшими. То есть можно их и покрупнее сделать. Тогда бы у вас было не 9 штук, а, к примеру, всего лишь 6 или 4. Главное, что они будут очень вкусные и полезные. Духовку мы должны уже с вами сейчас включить на 180 градусов. И скоро вся эта красота отправится. И последний штрих — это мы посыпаем кунжутным семенем. Отправляем наши будущие bagels в духовку на 180 градусов. Посмотрите, опять же, сколько у вас времени уйдет на приготовление их. 20 минут или 30 минут. Все зависит от вашей духовки. Ну, и в скорости я вам покажу, что у нас с вами получилось. Дорогие мои, смотрите на результат нашей выпечки. Посмотрите, какая-то красивая у нас получилась булочка или бублик. Посмотрите, какой он чудесный. И я сняла уже как бы короткое видео, что я туда и как положила. Посмотрите, какой он прекрасный получился, аппетитный и очень полезный. Посмотрите, что у нас сюда входит. Посмотрите мой рецепт. Повторюсь, посмотрите. Ну, посмотрите мой рецепт также на русском или на английском языке. Если кто-то не хочет смотреть видео, просто посмотрите в тексте под видео. Но все полезное, все вкусное, все здоровое. И опять же, это можно кушать с чистой совестью. Смотрите, какая красота. Я сейчас с удовольствием съем этот bagels. И советую вам обязательно приготовить этот рецепт и попробовать. Действительно вкусный. Но одно хочу замечание сделать. Я из этого количества теста сделала 9 вот этих шариков, из которых сформировала потом наши bagels. Да? Если вы хотите булочку нашу, bagels, сделать побольше, то не делайте 9 штук. Разделите это тесто, может быть, я не знаю, на 6 штук или даже на 4. И тогда у вас будет такой нормальный размер этого бублика bagels, как в кафетериях у нас выдают. Потому что у меня получился, видите, вот верхняя часть, ну вот такого размера. А если вы, смотрите, что у нас там,
вкусненько. А если вы сделаете вот такие масипусенькие, как я сегодня сделала, но не знаю, это, смотрите, это как комментарий мой от меня лично или мой совет. Хотите побольше, значит, не делайте 9 штук, а сделайте 6 или даже 4. А так, рецепт очень-очень вкусный. Мы на ланч уже скушали по одному такому вот вкусненькому бублику. И я с чистой совестью могу вам гарантировать, что хороший рецепт, вкусный рецепт, и обязательно попробуйте его сделать. Дорогие мои, спасибо, что и сегодня были со мной. Спасибо, что вас становится у меня все больше и больше. И до новых встреч, до новых рецептов. Люблю вас всех. Ваша Виктория. Пока!